problema. În acest moment, situația centrală de verificare nu funcționează la regim normal, care la situații de avarie care a pus în pericol furnizarea agentului termic, pe moment nu avem. Vreau să spun că de urmă noastre adresări în adresa către consumatorii noștri, nivel personal, au început să reacționeze, au înaintat cereri de reeșalonare, au înaintat cereri ca să atât reeșalonarea sumelor care sunt actuale, care sunt pentru anumite dinainte înaintate în instanță judecată, cât și cereri ce își ține de reeșalonarea perioadei pentru a fi expediate către executorul judecătoresc. De asemenea, practic pe care noi am deja vreo lună urmă am inițiat-o ce este de expedierea unor scrisori în adresa persoanelor care au restanță pe anumite titluri executorii până la suma de 700 de lei, își are efectul său. Din cele 100 deci, de scrisori care au fost expediate, practic jumate deja persoane au reacționat, fie le au achitat integral, fie au depus o anumită cerere de eșalonare și respectiv se merge în adresa, adică se activează în adresa consumatorului. Țin să atrag atenția la faptul că, cum și-am menționat și în lunile, și în 2018, în decembrie, și ulterior, cum a menționat și domnul director, și la ședința precedentă, faptul că dacă anumite persoane nu sunt de acord cu volumul de energie termică care este furnizat în bloc locativ, urmează să adreseze o cerere comună, fie din partea gestionarului fondului locativ, fie din partea un acord comun sau cerere comună din partea tuturor locatarilor, pentru a fi mișorat acel volum de energie termică. Până la ora actuală, o astfel de cerere nu a parvenit nici de la un gestionar a fondului locativ sau nici de la un bloc locativ de a fi micșorat. Adică, practic, toți persoanele, chiar și care sunt la primire, chiar și cu adresările care sunt înaintate înscrise în adresa noastră, le comunicăm că există o astfel de posibilitate ca să reducem volumul de energie termică către consumatori, însă ulterior careva cereri sau solicitări de genul respectiv nu au parvenit. Nu este clar, adică din start ei manifestă dorință de a micșora, dar ulterior se vede că nu au un consens sau nu au o înțelegere comună, adică nu toți locatarii sunt de acord de a micșora acest volum de energie termică care este furnizat în blocului locativ. În rest, în regim de lucru, planul de deja planul gestional este aprobat, deja este aprobat și planul de achiziții și urmează deja să procedem deja ulterior pentru sezonul de vară, când se încep schimbări rețelelor termice, termoizolare rețelelor termice și așa mai departe. Bun. Спросите, известно ли вам, как вы сможете пояснить ту ситуацию с тем, что в ежедневной сводке колеблются цифры от 17 подпитка, от 17 тонн до 24. То есть, если сопоставляя пропорции, это почти до половины. И сегодня она уже снизилась постепенно, она снижается опять к 20 тонн. Только за счет объемного расширения жидкости, в зависимости от температурного графика, в предыдущие годы такого скачка не было. Задавались ли вы вопросом, есть ли какие-то потери, если задавались, выясняли, что определились с, с наличием этих потерь, и какова ситуация по остановке автовокзала, там около заправки ГРЭП, разобрались с той ситуацией или нет? Ce vrei referiți la, la autogara scurgeri sau... Ну, оттуда степлокамеры у заправки постоянно парит. Когда был снег, мы видели, что разница в толщине снега у теплокамеры порядка 30 сантиметров была. И постоянно парило. Определили утечку, место конкретной утечки тепловизором или еще каким-то способом. Deci nu cunosc, probabil s-a discutat la Consiliul Tehnic, dar nu cunosc și nu pot să mă expun asupra informației respective, ce îi ține de papircă și ce îi ține de evacuarea acestei de evacuări. Mă informez deja o suplimentar și la următoarea ședință. Давайте по той схеме, по которой я предлагал, и ваше руководство тоже. Как только будет ответ и на один вопрос, и на второй, через нашего специалиста, чтобы мы знали... Хорошо, я передам дому Паскар, который начальник ГПСТ, вам позволит, и уже вы говорите с Эмисавом, выйдет вместе с вами и уже обсудит. Но, и думаю, вот в этой ситуации, не знаю, как
ce ascultam cu rusă, e un complicat. Nu știu cum corect să fie, ca să... Probabil că trebuie să fie întocmit un act sau nu știu... care e situația, fiindcă vă spun care e. Deci, de ce persoane care ies la fața locului sunt persoane cu funcții de executare și poate că ar fi corect să fie un act, fiindcă ulterior apare din cauza că nu se stabilesc sau nu au înțelegi între cei persoane care ies la executare, de obicei apare divergență între conducerea primăriei și conducerea ăsta Cetnor. Poate ar fi corect de fi întocmit un act între aceste persoane ca să fie clar care este motivul, de ce s-a întâmplat. Dacă este vina noastră, bineînțeles, noi o vom repara și vom interveni imediat, dar poate că este un alt factor care intervine. De exemplu, din câte eu cunosc în ședință precedentă, s-a menționat ceva de situația care este la maternitate. Ulterior, eu m-am informat, din câte cunosc, acolo este o problemă și ține de canalizare. Am înțeles că este o situație avariată a canalizării de la maternitate și din cauza aceasta ei influențează negativ și asupra calității sau asupra rețelelor noastre termice. De ce cunosc, în ulterior deja este pregătită o scrisoare în adresa directorului spitalului municipal ca să fie identificată anul acesta o soluție de a fi soluționat problema canalizării și ulterior ca să nu ducă la agravarea rețelelor noastre termice. Asta o cunosc, în ulterior domnul primar a menționat în ședință precedent și eu m-am informat suplimentar și aici pot să vă comun. Dar după ce domnul Pascal îți vă contactez și o soluționăm. Nu, связаны с теплокамерой у роддома, то есть еще другой технический термин, это герметизация всех ваших теплокамер и смотровых колодцев, что тоже как бы повлияло на затопление не только теми сточными водами, которые образовались в результате неправильного функционирования системы фекальной канализации в том микрорайоне, но и сточными водами. Была бы обеспечена герметизация. То есть, грубо говоря, если бы там был сверху, не просто накинут лист железа, а была бы плита, зацементированная, то часть воды не попадала бы. Было бы вдвое меньше или втрое меньше. Есть синтезный план для акционов, привозят часы для модернизации качества камеры, да, как-то... timpul, deci vor fi remediat, fiindcă, într-adevăr, acestea sunt probleme ce aici cum le duce la pierderi din partea întreprinderii și ulterior, nu cred că noi vrem să trimit toate măsurile ca acest pierder să fie redus și... Ну и проблема у нас не заканчивается с вашими выставленными счетами, которые выставили бельчане. Значит, нами были подготовлены и отправлены письма, это в адрес премьер-министра, в адрес министра экономики и в НРЭ, о том, что мы считаем, что вами было потрачено неэффективно 10 миллионов евро, о том, что вы обещали в 2017 году, о том, что будут платежи на 40% меньше, и горожане будут платить на 40% меньше. Этого не получилось. Я предоставил полностью схему со счетами людей, которые раньше платили 800, сегодня 1500, кто платил 1200, сегодня платит 1700, кто платил 1700, сегодня платит 2600, кто платил 2200, сегодня платит по 3000 лей, и 300, 3200 доходят платежи сегодня в Бельце. Поэтому эта схема вся предоставлена вместе с платежами на имя премьер-министра о том, чтобы он взял под свой контроль данную ситуацию, потому что в той ситуации, в которой сегодня оказались наши горожане, я считаю, это неприемлемо. И мы с вами разговаривали о том, что к вам отправлять людей вы будете смотреть в каждом там случае. В этот понедельник опять пришло много инвалидов, именно инвалидов и пенсионеров, которые были у вас, у которых счета составляют там 19 тысяч лей за должность, я имею в виду, 19 тысяч лей за отопление. И они платят вот те 350 лей, которые им дают помощь, вот эти 350 лей они оплачивают за отопление. Больше вы навстречу почему-то им не идете. Они в этот понедельник были опять на прием, я взял опять их обращение, отправил их опять в ваш адрес, попросил, чтобы они встретились с вашим директором, что может, чтобы, если из личной беседы, может, там найдется какой-то выход. Потому что тот выход, что они разговаривают, я не знаю, кто ведет у вас прием граждан по отношению к нашим людям. Я сегодня говорю это вот, что касается инвалидов, но неправильно. Вы их пугаете метасудами, они уже все в судах сидят. Что вы хотите, квартиру у них хотите забрать? Куда им идти этим людям дальше жить?
Я сделал обращение, скорее всего, к вам оно спустится, вы эту ситуацию посмотрите, но еще раз говорю, то, что сегодня весной люди собираются выйти на улицы и разбирать все пункты тепловые и вернуться, как они себя до того, как вы сделали вложение на 10 миллионов евро, понимаете, и платили они тогда меньше. Может, у вас, конечно, были на предприятии какие-то потери, скорее всего, были, вы пошли на этот шаг. Но люди сегодня только от этого страдают. И вы мне приводили пример о том, что 14-й дом, вот там сегодня экономия. Но со слов жильцов 14-го дома никакой экономии у них нет. То есть они как платили, так и платят. Кто платит больше? Понимаете? А говорить просто, что вот сегодня Сучава 14 платит в разы меньше, ну, по крайней мере, неправильно. Я вам сказал, это просто для информации, чтобы вы знали, что письма я отправил. То, что я обещал людям, я от себя выполнил. Хорошо, спасибо. Я убрал даже в мой момент, еще в этом году говорю, что персональный карьер, вот я говорю, ты у меня вас в интерпретации, или рецепционат, у меня лучший рецепционат, который сачет, ну, или все экзамены. Как экземпл, ас экзамены, своя могутка, мне лежала семинаре, адресаря, дела din partea primăriei, din numele domnului Botner. Bineînțeles, noi am răspuns, i-am propus ca să prezinte la Sarcet Nord, pentru că ulterior să fie, așa și am indicat, informăm vas o tom, că de asta stă vine grafic, păgășelea zătru, vam neahăriva pădăti în течение 5 dni, vă deal marketing izbână. Adică noi reacționăm, noi le propunem, urmează persoane să devină, să depună cererile și noi le reacționăm. Dar vreau să vă spun foarte mult, probabil că multe persoane care vin la dumneavoastră primire, ulterior nu se adresează în adresa Sarcet Nord. Deci așa am solicitat în la ședință precedente ca toate cererile, toate plângile care le veniți dumneavoastră în ziua de luni când este primirea, să le redicționat către noi spre examinare, fiindcă ulterior persoane nu vin. Al doilea moment, domn primar, ce vreau să menționez cu această indemnizație ce ține pentru sezonul de încălzire. Încă în luna septembrie, pare mie să noi ne-am adresat primăriei pentru ca să fie examinat într-o ședință comună problema ce ține de alocarea directă a acestor surse indemnizați pentru încălzire, CET Nord, dar nu persoanelor individual. Fiindcă dacă am pune, am analizat, deci căror persoane li se aloc aceste indemnizații și care sunt plățile care le efectuează, vreau să vă spun că deloc nu este realitate, că persoane nu achită, le folosesc aceste surse financiare nu în scopul destinației care o are indemnizația, adică de a achita pentru încălzire, dar le achită în alt scop. Eu vă dau, deci putem să ne întâlnim într-o ședință comună, noi prezentăm informații și putem analiza care sunt plățile acelor persoane care li s-au alocat aceste indemnizații. Eu vă spun că și al noilea moment, noi menționez încă o dată faptul că aceste puncte individuale sunt necesare, domn primar, sunt necesare nu numai, nu că s-au fost instalate, adică pentru că aceasta este combinarea de Sarcet Nord. Da, este o modernizare a propriului sistem al Sarcet Nord. Dar este a fost necesar în primul rând de instalat în acele case unde nodul de aceste elevatoare nu repartizau în mod egal. Menționez în mod repetat că aceste puncte individuale termice, ele repartizează în mod egal la toate apartamentele volumul de energie termică. Adică nu se repartizează de ce volum primești cel care la prim etaj, cel îl primești la ultim etaj. Cel care primește pe poziția din mijloc a blocului, acel îl primește în mod egal și cele din păr. Ce ține cu Suceava 14? Eu am analizat chiar la ședința următoare, putem să vă expedim și în adresa dumneavoastră analiza noastră statistică. Consumul s-a mărit la cei care vreau să fie mai cald. Fiindcă la ei este sistema, că fiecare deci, au deci, regulator în coridor și vreau să fie mai cald. Dau mai cald, vreau să fie mai combinabil, mai să economisească, ei economisesc. De aceea, la cei care au sigur 18 grade, adică o temperatură normală pentru ei, deci s-au dus volumul de energie termică utilizat, s-a redus. Însă s-a mărit la cei care vreau să fie mai cald. Exact la același lucru care principiu și ca la încălzire autonomă. Vrei să-ți fie mai cald, vrei să ai o temperatură mai înaltă, mărești consumul de gaze naturale. E fix același, adică principiu e exact acel ca la încălzire autonomă. Adică eu nu văd aici o... Dar o presupun întrebări. Deci noi avem două, din câte eu cunosc, ieri am analizat această statistică, noi avem două apartamente care au mai mult consumat anul acesta decât anul precedent. Chiar un apartament motiv este prin părți, nu locuiește nimeni.
Adică partea de sus, partea de jos, pare mi se la, dacă nu greșesc, partea literală, adică nu locuiești nimic, ceva așa mi s-a comunicat. Și din cauza că nu locuiești nimic, clar că apartamentul este gol și el este nevoit ca să mărească volumul de energie termică consumat ca să se încălzească. Asta eu cunosc. Dar trebuie să vă prezentăm informații primătate. Вы красиво все объясняете. Все мы с вами на эту тему разговаривали. И в сентябре мы с вами разговаривали, летом мы с вами разговаривали. А теперь объясните. И пойдите, выйдите на улицу людям, когда человек платил 800, а сегодня платит 1200. 1200, 1800, 1800, 2400, 2600 и до 3000. Как вы это объясните людям? Что мне выйти к ним и сказать, что эта квартира не отапливается, это отапливается, это угловая, это посередине? Что говорить? Вы когда пришли, когда в 10 миллионов вы туда евро вложили в ваше предприятие, вы обещали людям 40% экономии? Вы лично говорили, что будет 40% экономии? Вот газета, вот ваши статьи, понимаете? А люди приходят с этой газеты и показывают ее мне. Вот, говорит, почитайте, что обещало руководство Четнорда. Вот статья. Я вам ее уже как-то зачитывал. Да, вам уже один сегодня. Да, когда вы устанавливали новое оборудование. И вы людям это обещали, вы ходили. Вы обещали, я скажу больше, ваше руководство обещало это в кабинете, когда шли переговоры, когда были представители Зиньковский, когда было Параскан, когда сидели все, обсуждали эти тепловые пункты. И вы говорили, что все бельчане будут платить дешевле, никто будет платить дороже. Ну, может быть, какие-то квартиры останутся на том уровне. Вот были ваши, но я не говорю сейчас лично за вас, я говорю сейчас за руководство Четнорда. И когда вы обещали на уровне страны, что при том, что мы вложим туда 10 миллионов евро, и бельцы будут, будем так говорить, экономным городом в плане того, что отопление, почему получилось обратное? Сейчас мне надо выходить и каждому объяснять, что вот должны быть ряд комплексов соблюдаться, понимаете, чтобы мы были, чтобы мы платили сегодня меньше. Мы, я скажу так, в моем письме все изложено. То, что вы обманули, вы обманули. Я считаю, что 10 миллионов евро потрачены неэффективно. А если они потрачены эффективно, тогда люди должны платить дешевле. А не так, что сегодня бельцы, у кого отопление, Четнорд, все заложники. Особенно пенсионеры при пенсии 800 лей. Или приходит пенсионерка в понедельник, да, у нее пенсия 1650, но у нее муж больной, инвалид, понимаете? Она говорит, что мне делать с этой платежкой? 2800 за отопление, а есть еще канализация, еще электроэнергия, есть еще вода. Что делать этой женщине? Куда ей идти? И мы говорим, мы вам даем 350 лей, не мы, государство, вам дает 350 лей. Что ей делать с теми 350 лей? И когда она идет 350 лей платить, не она конкретно, а другой человек-инвалид, который он у вас, скорее всего, будет, он на костылях, молодой парень, он похоронил мать, он похоронил сестру, похоронил брата, он живет на бане. Скорее всего, он у вас будет, вы его сразу узнаете. Он говорит, что мне делать с этим? 19 тысяч лей долга. Да, говорит, 350, которые мне дает государство, я плачу. Но вот они мне подали второй раз на меня иск, 19 тысяч. Я же вас спросил, ну давайте подходить как-то индивидуально. Ваше руководство говорит, мы не общество Красного Креста. Я понимаю, что вы не общество Красного Креста, но есть инвалиды, есть пенсионеры, есть ветераны труда, есть ветераны войны, их мало осталось. Но нельзя уже пойти им навстречу. Я же не прошу за всех массово. Ну, менеджер на топинаре, дом примат, а у нас платит денег у нас как менеджер. Ну, потім все бачимо, аміть акціоні унілатералі. Тож є з нього і череч. Хай він віна м'ясо, віна кондуші, сав директор, генерал, персона, ну, ми вас поняли. Ну, садресаж, я вас поняли. Всі ті пусто череч. Вам люди приходять, я вас понял. Вас, к вам люди приходят, вы со всеми работаете, вы идете всем навстречу, но откуда эти платежи и заложников? Мы тоже все разводим руками. Дом примар, факту, что носи чинява по бельчине сумки заложничку, спонят мюастера, бентру, сачат, ну и корей. Пенка ной интервьюер, то есть ной активем на... Если я говорю неправильно, что они заложники, то скажите по-другому. Если раньше платил 1800, сегодня 1200, 1200, 1800, я предоставил все платежки людей. Людей предоставил платежки, которые от вас пришли. Вот сидит, давайте не будем. Вот вы меня хотите убедить, вот сидит председатель ассоциации двух домов. Пускай он скажет, какие платежки пришли. Вот он сидит перед вами. Пускай он скажет, люди сколько сейчас платят. Самое главное еще другое. Почему вы не сделали анализ по республике, сколько люди платят за отопление, и в Бельцах? Ну, у многих жильцов моих домов люди, родственники в Кишиневе. Там трехкомнатная квартира, возьмем трехкомнатную максимально, на 1000 лей дешевле в Кишиневе. Бельчане что, в геноциде что ли? Вот это непонятно людям, непонятно.
Bine, deci nu este clar faptul, deci în primul rând cei ține de casele unde dumneavoastră sunteți gestionar comunicativ, sunt mai multe semne de întrebare. În primul rând, dumneavoastră până la ora actuală nu ați depus nicio cerere ca să reduceți volumul de energie termică care trebuie să fie furnizat blocul locativ. Plus la toate, ulterior nu am văzut determinat. Sunt niște circunstanțe care în ultima perioadă de timp, nu știu de ce, sau ce circunstanță s-a mărit, sau cineva a majorat volumul de energie termică. Plus la toate, în acel reportaj în care dumneavoastră ați realizat cu una din cu mass media, locatarii sau unii din locatari nu au comunicat dumneavoastră, i-ați solicitat ca să prezinte, să se întrunească, motivând faptul că vor fi reprezentați la CET Nord. Însă, o careva cere sau personal dumneavoastră nu v-ați adresat nimănui la CET Nord. Prin urmare, dumneavoastră ați dus în eroare nu și locatari. Dar eu vă rămuresc, deci vă explic încă o dată. Sunt niște faptul care nu depind nici de CET Nord, nici de dumneavoastră ca gestionarul fondului locativ, nici de altul și nici de domnul primar. Este temperatura aerului. Deci noi avem graficul de temperatură. Один-два градуса в температуре, но не в тысячу лет. Зачем мы говорим за температуру? Это уже смешно слушать. Вы нам говорите в прошлый раз, что температура в этом году ниже, но самая суровая зима в этом году по сравнению с другими годами. Ну, давайте не будем. Плюс подача, вы говорите за температуру. Скажите, в Кишиневе сильно отличается температура? Deci, la Chișinău, de asemenea, deci, eu sunt sigur, dacă putem să facem analiză, nicio problemă. Am spus, haideți să facem o ședință comună, cu reprezentat CET Nord, primărie, va fi mass media, vă asigur că aceeași majorare de tarif s-a întâmplat și la Termogaz, care e întreprindere municipală. Și ei tot au niște majorate, pentru că la ei, tot de asemenea, formula de calcul a plăților este formată, tot depinde de temperatura aerului, fiindcă ei independenți de temperatura aerului și furnizează agent termic. Așa că, deci, o majorare nu numai este la CET Nord, dar o majorare poți fi și la Chișinău și o majorare poți fi la Termogaz. Haideți să ne întâlnim, punem... Скажите, пожалуйста, мы поняли, у вас отопление CET Nord? Да, на мне CET Nord. Сколько вы раньше платили? 900. А сейчас? 1200, правильно, 300 лет. Спасибо. Dar vă spun, deci eu mă, deci vă dau și vă dau, e o întrebare pe care nu e o înțeles să vă dau. Când вводили эту новую систему, я сегодня, конечно, очень жалею, что когда вы вводили новую систему, при том, что вас, вы вложили 10 миллионов евро, почему вы тогда, бельчанам, на встрече не говорили, что должно быть комплексностью, что все люди должны быть запитаны от CET Nord, что все квартиры должны обогреваться от CET Nord, о том, что там должна быть горячая вода от CET Nord, то, что там квартиры у нас должны быть герметичные. То есть условия, правильно? Что вы говорите? Утеплённый. Ну, герметичный, утеплённый. Плюс двери в подъезды должны быть герметичные. Окна у всех должны быть пластиковые, не деревянные. Если это деревянные, то это должно быть окна евростандартно. Там же много, оказывается, есть, было нюансов в том, в этой вашей программе, когда вкладывалось 10 миллионов евро, 3 гранта и 7 миллионов, которые вам дали. Почему вы не рассказали тогда про это бельчанам? Вот тогда надо было рассказывать. И тогда бельчане должны были для себя сделать выводы. Нужно нам это или не нужно? И я сегодня, конечно, к моему большому сожалению, то, что вы когда приходили и говорили, что лично мне, Зиньковскому, Пороскан, кто еще был тогда, Брагарь, не помню, была, не была, вы говорили, что я, первый вопрос был, будут платить дороже? Никогда. Вот были ваши слова. Сегодня, оказывается, вы говорите, что мы передергиваем заложниками. Назовите по-другому. Если сегодня наши люди платят дороже, что у нас стали зарплаты по 5 тысяч, или пенсионеры стали получать вместо 1600 средней пенсии или 800, а тот инвалид, оказывается, что к вам придет, получает 400 лей. 400 лей пенсии он получает. 350 он получает за отопление. Плюс еще какие-то льготы. Он говорит, ну у меня 4000 лей только лекарств в месяц. И что мне ему говорить? Как мне ему смотреть в глаза, а? Я понимаю вашу правду. Я понимаю, вы отстаиваете интересы предприятия. Еще раз я к вам обращаюсь. Подойдите к людям индивидуально. Но это будет, я понимаю, что вы мне в прошлый раз сказали, что мы не Красный Крест, и мы не собираемся. Как вы можете, так вы идете на уступки. Еще раз пересмотрите. Может, есть люди, которым эти 350, ну, нет больше у людей денег. То 350 лет, которые дает государство, тут же есть ваша вина.
Ну что при вложенных 10 миллионах евро, я думал, будет обратный эффект. А получился эффект, ну, как получилось. Эффект есть позитив, он приморит. Какой позитив? Я вас спросил, сколько вы платите за... Какой позитив будет у вас в апреле? Вы представляете, при таком раскладе, какое массовое отключение будет? Вот то будет эффект. Вот то будет какой позитив. Я перебью. Я вчера был на встрече с людьми. В районе 13-й школы. Каждый второй человек весной говорит, мы выйдем с вами. Все выйдем в четверку. Вот тогда вы посмотрите, позитив это или не позитив. Они просто сегодня заблуждаются, люди наши. То, что думают, что Четнорд это предприятие Примарии. И Примария решает. Вам не даст соврать, тут Маргарита Михайловна со мной на всех приемах. И они думают, что предприятие Четнорд это не государственное предприятие, а то, что оно подчиняется Примарии. Примарь на него имеет воздействие. К сожалению моему, я не имею туда воздействия. Но я все сделаю для того, чтобы вы снизили свой тариф. Не вы, а НАРЭ. А если не получится, тогда чтобы пересмотреть все вот эти вот ваши, или пускай проверит эффективность вложения 10 миллионов, как я изложил в письме. Ну огромные деньги потрачены, и люди платят сегодня. Может они платят ваш кредит сегодня? Давайте с этого будем разбираться. Кредиты не имеют ничего кредит. Все, чьи есть кредиты, маленькие лигатуры, кредиты, прессу, лишит тариф или консуматорию. Вон, дармоедство, обим шуал ситуацию. Мы дефим не обим интернир по Катаре, но обим зива не примири. Unii persoane care înghețau că în acele erau noduri de evlatoare, care erau să aflau la primul etaj, la doilea etaj, părțile pe laterale blocului activ care le-a frafic, răbdau, acum iau aceeași, le este mai cald. Deci, bineînțeles că, întâmplă, să nu putem spune că aceste puncte doar termin și au un efect total negativ. Aceste puncte doar termin și au un efect pozitiv când ele fluidizează furnizarea gelului gel. Iar fără de punctele acestea individuale termin, noi nu putem restabili sistemul de alimentare cu apă fierbinte. Pentru că noi trebuie să mergem mai departe cu alimentarea municipiului Băs cu apă fierbinte. Скажите, пожалуйста, вы говорите, что у нас сейчас есть и положительные эмоции данного проекта. Скажите, в Бельце, где положительно? Вот во всех бельцах сегодня, я понимаю, отрицательно. А в каких районах или домах? Вы в прошлый раз привели пример 14-го дома, это неправда. В каких еще домах у нас есть сегодня положительный эффект от данного проекта? Deci la ședința următoare, deci la ședința următoare o să vă prezint și, o să vă prezint și o statistică dumneavoastră și o să vă dau complet adresele respective. Pentru că acum nu pot să dau informații eronate, timp nu am. Dar la următoarea ședință vă lua statistică și voi prezenta informația. Deci cât era volumul de energie termică care a fost consumată anul precedent la temperatura respectivă și când erau aceste noduri de evlatoare și care este volumul de energie termică care a fost furnizat în intermediul acestor puncte individuale termice. La ședință vă spun, repet un grad, la ședință următoare, vă prezint și vă comunic aceste adrese. Dar acum nu pot să dau informații complete. Mai ales trebuie să o argumentez prin cifre. Хорошо. Термогаз. По термогазу работаем. 5 недель работаем в штатном режиме. По 6 даже. По северной у нас есть суббота увеличилась подпитка. Скажем так, незначительно, но существенно. Мы ее почувствовали, работаем с субботы. Пока мы не смогли определить, где течет. У нас есть одна утечка на 18-й школе, но она, как бы так, менее значима, чем то, что сейчас появилось. Нашли на Влайку там один колодец полный, откачали его, но там это либо сегодня еще разберемся. Ливневка, та, что идет на Киевском. Сергей уже, наверное, знает. Или от талой воды. Сегодня с 8 часов утра, значит, отключаем по крылам на пару часов, чтобы определиться в район, где искать. Более нашли Киевское 1. Полный подвал холодной воды. Не знаю, водоканал или ЖКХ, не знаю чей, но вода там выше колен. Киевское 1. Да. В принципе, как там, потребители получают ту же необходимое количество тепла, но мы работаем, я говорю, с субботы и воскресенье работали. Скажите, когда нашли вы полный подвал воды? Вчера вечером. Вечером полшестого у меня была планерка после всего шириши. А что сразу не сообщили, не доложили? Уже
было полшестого уже. Ну так и что, если полшестого? Ну, там эта вода не сегодня, не за один день. Там. Может быть, и от талой воды пополнился, но холодной воды там нету. Да какой талой воды пополнился холодной? Ну, вот проверить-то нет, там нашей там нет ничего. В принципе, если позвольте пару вопросов к тому, что было сказано до сих пор с ТЭЦом, с этими проблемами. Да, там их вина стопроцентная в том, что не объявили полный спектр работ, который необходимо сделать для того, чтобы получить эти 40% экономии. Второй аспект – Кишинев. Кишинев 936 лет. 9 калорий, у нас 1300. Если поднимете стенограмму АНРЭ за прошлый, когда был утвержден тариф, я поднял этот вопрос. Почему в Молдове не единый тариф для всех городов по теплу? Неужели Бельце получает больше, чем в Кишиневе? Я, как вы знаете, был на несколько совещаний, как семинарах, в России, где были страны Евразес, и мы обсуждали вот это отопление. Значит, Киргизия, Казахстан, Беларусь, у них юридические фирмы оплачивают по себестоимости 9 калорий. Физические лица приравнены к потребительской корзине. Примерно на 45% меньше, чем она установлена. Отсюда и там меньше оплата за тепло. По Бельцам, так как у нас производств, которые потребили много тепла, нету, нам бы тоже этого ничего это не грозило. Потому что мы фактически 99% мы поставляем тепло физическим лицам. Юридически очень мало. Даже Румыния, у них то же самое. Значит, по себестоимости платят юридически и физически имеют скидку на это сам. Вот это как бы. И да, в этом месяце также было минус 3. Было прохладно, примерно на 10% больше, чем в прошлом месяце. Ну, вы сами сказали, что людей ввели в заблуждение. Не рассказали всю правду, что должно было происходить. При этом вложенных денег, что государство сюда выделило столько денег, то здесь должна быть экономия. Здесь нет экономии сегодня. Поэтому пускай премьер-министр об этом знает. Дорога. На сегодняшний день предприятие работает в обычном режиме. Печи отключений нет. Задолженности по всем видам услугам нет. Спасибо. Могу добавить одну. Да. Значит, я в четверг был в НАРЭ по поводу тарифов. Ну, там должны быть базовые затраты. До 5 мая поручено подать весь отчет и будет пересматривать тариф. В сторону уменьшения? Там уже как-то как. Нет, ну я не говорю, что... Мы даем все данные, мы тоже, решают они. Еще раз говорю, мы обратились, я сказал, имя кого обратились, еще раз повторю. Обратились, рассказали, как был путь у нас. Сначала с переговоров о том, что вложены 7 миллионов, 3 миллиона евро-грант, 10 миллионов евро потрачено. Обещали людям 40% экономии. Ввели людей в заблуждение. Сегодня люди платят на 40-50% больше, чем платили. Вот о чем мы говорим. Где эффект от этого проекта? Кто от него выиграл? Предприятие Четнорд выиграл? Это одно. Люди от этого проиграли. И плюс мы взяли платежки сегодняшние от бельчан с разных районов, где есть прошлый год, сколько платили, сколько платят в этом году. И отправили все. Пускай сделают анализ и посмотрят не просто то, что докладывает Четнор, что в Бельцах все хорошо. В Бельцах все хорошо, да. Но сегодня за отопление люди платят дороже. И вы сказали почему. Потому что надо было садиться и обговаривать это. Ну, мы полтора часа там беседовали по
какие документы, что надо взять, и до 5 мая должен представить. Что, что до 5 мая, если тогда надо взять и все обязательно. Имейте себе.